Всем привет! Меня зовут Андрей, я руководитель компании Vision Pro, и мы занимаемся разработкой рекламных креативов для мобильных игр и приложений. Многие могут меня знать по работе в других площадках и, может быть, встречались уже в каких-то подобных видеоуроках. Я решил собрать определенную базу видеоуроков, чтобы поделиться с вами своим опытом, какими-то лайфхаками и фишками для работы в данной сфере. И в данном видео мы поговорим, что такое видеокреатив и для чего он нужен, где он применяется. Что же такое видеокреатив? Это реклама мобильной игры или приложения, которое размещается на различных интернет-площадках. Это может быть Facebook, это может быть Instagram, это может быть YouTube или какие-то другие площадки. Наверняка вы часто встречались с подобными рекламными креативами в ленте в том же самом Инстаграме. Для того, чтобы продвинуть приложение и привлечь пользователя, нужно создавать большое количество рекламных креативов в поиске постоянно каких-то новых подходов, новых фишек. И поэтому все время создается поток видеорекламы с разными подходами, которые потом тестируются и проверяются на ее эффективность. Главная цель видеокреатива – это захватить внимание зрителя и привлечь пользователя в то или иное приложение или игру. Сейчас с прошествием времени становится все сложнее искать определенные подходы, то есть, грубо говоря, те подходы, которые мы использовали 3 года назад, сейчас уже не работают, и мы постоянно в поиске новых решений, новых механик, новых фишек для того, чтобы привлечь пользователя, нового пользователя в ваши приложения и игры. Аналогично, большинство дизайнеров 3 года назад вообще не имели представления, что это такое, и приходилось очень часто рассказывать, объяснять, давать вводные для работы над проектами такого типа. Сейчас, конечно же, уже когда мы привлекаем новых дизайнеров, все чаще встречаются ребята, которые уже имели опыт с подобной работой, что, естественно, упрощает процесс. Но все равно находятся очень хорошие дизайнеры, которые не сталкивались с данной работой. И именно поэтому я решил создать определенную базу уроков, чтобы поделиться и упростить, наверное, вход в данную индустрию игр и рекламных креативов. Существуют определенные ключевые правила для работы в данном сегменте. И они немного отличаются и могут отличаться от общепринятых каких-то правил дизайна. Иногда это очень странно кажется, но действительно нам важно привлечь зрителя, и те механики или те инструменты, которые мы используем, которые кажутся абсолютно какими-то непонятными, они работают именно в данной сфере. И именно поэтому мы здесь с вами будем это обсуждать и рассказывать про определенные нюансы работы. Как я уже говорил ранее, данные рекламные креативы размещаются на разных площадках, и у каждой площадки есть свое разрешение. Например, Instagram — это 1080 на 1920, YouTube — это 1920 на 1080 и так далее. И вы задаете вопрос, неужели для каждого одного рекламного креатива нужно создавать 4 разных видео, то есть перекомпоновывать каждое видео под необходимый ресайз. И вот одно из ключевых правил — это использование ресайзной сетки. То есть для того, чтобы нам каждый раз не перекомпоновывать по-новому одно и то же видео, один и тот же ролик, мы берем и создаем композицию размером 1920 на 1920 и накладываем вот такую вот ключевую ресайзную сетку. Основные, самые часто встречаемые ресайзы — это 1080 на 1080, квадратный ресайз.
Это 1080 на 1920, 1920 на 1080 и 1080 на 1350. Он выглядит примерно вот так вот. Соответственно, когда мы делаем видео, мы размещаем все ключевые действия, все ключевые объекты размещаем в центральном квадрате ресайзной сетки, чтобы ничего не выходило. То есть вот видите, у нас происходит процесс какой-то, но всегда основное действие видно в центральном квадрате. После этого, после того, как мы утвердили основное видео, остается просто разрезать его на необходимые ресайзы. То есть мы берем и режем его под необходимый ресайз. И при этом перекомпоновывать ничего не нужно. Единственное, что нужно сделать, это вынести из основной композиции интерфейс и его уже разнести по ресайзам. То есть вот видите, да, он здесь в уголочке, здесь у нас вверху интерфейс и так далее. То есть мы просто разносим интерфейс, но остальное все у нас остается всегда центральный квадрат и, соответственно, ключевые объекты у нас всегда в центре. И это только одно из ключевых правил работы над рекламными креативами. Акценты, выделение ключевых объектов, микропаузы, анимация, работа со статикой, персонажная анимация. В каких программах лучше работать над данным типом видеорекламы. Обо всем об этом я расскажу и буду делиться с вами в следующих видео. А сейчас мы заканчиваем. Буду благодарен за лайк, репост. Всем спасибо за внимание. До скорых встреч. Всем пока. В Инстаграме, в Фейсбуке, совершенно не может как-то правильно...